Всем привет, дорогие друзья! Я рад вас приветствовать на своем канале. И сегодня я вам хочу рассказать очень интересные истории. Истории про мои путешествия по разным странам. Я надеюсь, они вам понравятся. И, конечно же, я пожелаю вам очень приятного просмотра. Всем спасибо за внимание. И мы начинаем наш ролик. Ну что же, сегодня я решил рассказать вам про мои путешествия по разным странам. И, конечно, большая часть этих путешествий была в детстве и благодаря, конечно, моей маме. За что ей очень большое спасибо. Так я увидел мир и немного узнал про некоторые страны. Ну что же, первую страну, которую я посет... посетил впервые, это была Турция. Да, к сожалению, я ничего особо не помню, так как это было мое далекое детство. Помню только то, то, что мы поехали с друзьями, и помню еще то, то, что я получил тепловой удар и некоторое время полежал в госпитале. Это все мои воспоминания. Да. Вторая страна, которую я еще посещал, это был Египет. Кстати, действительно интересная страна, Действительно интересное место, скажем так. Но, знаете, в целом пи пирамид я не видел, потому что мы не поехали на пирамиды, а решили сходить поплавать на катере. Кстати, было неплохо. И еще одна страна, в которую я действительно побывал в несколько раз, это была Германия. В эту страну я ездил аж целых два раза, и скажем так. Это действительно было интересно. Я, в принципе, насколько помню, мы объездили всю Германию. Посетили аж абсолютно все го города. Мы были в Дрездене, в Мюнхене, даже в Берлин проезжали. Это действительно было очень интересно. Страна красивая. А также мы даже побывали во Франции. Просто город, в котором мы были... У него было немецкое название, и я думал, что это Германия, а на самом деле это была уже Франция. Да, так что я успел побывать и во Франции, могу сказать. Это было очень интересно. Мои воспоминания о том, что в этом, получается, французском городе я ел очень большое и вкусное мороженое. Это действительно классно. Ну что же, еще одна страна где я бывал, это Белоруссия. Да, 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 Белоруссия это соседняя страна, которая находится не так уж и далеко от моего города. Скажем так, до Белоруссии на машине 3 часа 48 минут ехать до этой страны. Да, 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 эта страна считается иностранной, так как я живу в России, но все же. Насколько я знаю, в Беларуси можно поехать спокойно без визы на целый месяц. Это действительно круто. Скажем так, в Беларуси я ездил туда не только отдыхать, но и по зрению, потому что в моем городе врачи говорили, что мне нужно делать лазерную коррекцию, но при этом они говорили о том, что я могу полностью ослепнуть, то есть они не давали никаких гарантий. И прям говорили, что срочно нужно делать лазерную коррекцию. Но это неправда. Я съездил в Белоруссию, где был у врачей. Ну, это уже отдельная история, если вам интересно про мои путешествия по врачам послушать. Итак, конечно же, что мне понравилось в Белоруссии так это то, что я в Белоруссии провел достаточно интересное время. Мы, насколько я помню, были тоже с друзьями. Мы сняли дом на берегу озера. Там, кстати, я впервые познакомился с бильярдом. То есть я впервые увидел этот стол и даже сам смог поиграть в эту игру. Это действительно круто. И, скажем так, теперь переходим к самому сладкому. Я попутешествовал и по своей стране. Это было Ермонтово, э, скажем так, это курортный, курортное место России, но я ездил туда уже не с родителями, то есть ездил без мам. Скажем так, я ездил с группой м людей, да, я занимался спортом, занимался карате в свое время и, скажем так, я ездил вместе с ними. И да, кстати, там в Лермонтово мы посетили аквапарк. Это действительно было интересное место. Знаете, когда я занял один лежак, оставил там свои вещи, пришел, я увидел на нем чьи-то другие вещи. То есть, я не знаю, может быть, люди не заметили, что лежак явно был занят. Я сел на свой лежак, и тут подходит какая-то девушка и говорит, что ты сел, тут наши вещи лежат. Неужели они не заметили, что там были мои вещи? Я им сказал, вообще-то этот лежак занят, я уже давно тут положил свои вещи, я ничего не знаю. Итак, ну что же, это было действительно интересно. Ну, еще я путешествовал, конечно же, в Москву, в столицу нашей страны. Москва очень красивая. Москва очень красивый город, замечательный действительно я был в москве тоже два раза был зимой и летом это действительно очень интересный город до москвы от моего города на ласточке ехать 4 часа так кстати я еще ради интереса посмотрел сколько же ехать до питера до питера ехать где-то 9 часов 45 минут а на машине, а на поезде аж целых 12 часов 57 минут, то есть почти 13 часов на поезде. Это действительно долго. Ну что же. А, да, еще многие спрашивают, в каком же городе я живу. Просто я помню, был такой комментарий, где ты, в каком городе ты живешь и так далее. Я оставлю вам подсказку, она будет очень интересная. Могу сказать... Городе, в котором я живу, впервые была признана независимость Республики Беларусь. Итак, какой же это город? Я думаю, вы найдете сами. В интернете на этот повод есть много информации, если вы пожелаете это сделать. Я думаю, что вам будет интересно. А я на этом с вами прощаюсь. Спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока. Всем пока. Хорошего настроения и здоровья. Пока.